Добрий день, шановні читачі-глядачі. Сьогодні в програмі нова літера про дві цікаві події, що відбулися в мистецькому просторі міста Запоріжжя. Обидві були пов'язані з літературою, але не тільки. Валентин Терлецький презентував свою нову книгу одночасно з презентацією нового музичного диску групи Декаданс. А в галереї сучасного мистецтва Лєнін відбулася презентація нового проєкту під назвою Художники пишуть. Далі детально про цікаві імпрези. Чотири автори: два з Запоріжжя та два з Харкова. Відкрили серію художники. Пишуть влаштовану галереєю сучасного мистецтва Ленін. Про що і головне, навіщо пишуть письменники? Наша знімальна група з'ясовувала на місці подій. Рішили випускати маленькі книжки в форматі, буклетів галерійних. а не просто книжки, а книжки, которые пишут сами художники. такого эксперимента не было ни в России, ни ну когда-то вот пишущих художников очень мало. вот так если там мировую практику взять, э, ну пожалуй, вот из вас не, никто так сразу не вспомнит. ну Коровин разве что писал. кто-то и вот из воспоминаний э, ну очень редко. вот. а на самом деле в Стол пишут многие, и художники, вот когда мы лично общаемся, пишут и статьи в журналы, и искусствоведческие эссе. Но это касается основной работы. Помимо этого, их выплескивают, их пробивают на, на стихи, на, на прозу. И вот эти вот выплески, помимо визуального ряда на, на холсте, их иногда вот, хочется что-то что пописать. Вот это, если это интересно, потому что мы поставили такие рамки. Интересно нам значит интересно и вам вот ну стихи мы отсекли ну вот какие-то вот эксперименты с э, поэзией и э, малой формой литературы вот здесь собраны какая-то вот одна сфера или там одна одна какая-то линия творчества ну как бы в ней мало ну как-то тяжело в ней реализоваться ну там только рисовать или ну, только писать или там ну, допустим Шура шкаликов который вот и и гончар и спортсмен там не музыка. Ну там вот да. еще масса каких-то таких сфер, где ты вот в общем это и получается шура. И как раз мы пытались рассказать, что не только художники, там как там люди творческие, там талантливые во всем какая-то такая дурацкая фраза. А в том, что это какой-то единый процесс, который потом почему-то разделяется на такие области, как -то. тут вот буквы, тут идут какие-то изображения, тут еще чего-то. А тут мы попытались это все дело соединить. Современное искусство невозможно без объяснений. Объяснений словом, музыкой, эмоцией, физикой и геометрией. В мозгу советского человека образ художника плотно законсервирован в берете у Мольберта. Но современный художник уже так неприлично свободен. Он может рисовать, вязать, копать, упаковывать города, резать вены параллельным вселенным. Он давно не скован туго натянутым холстом. Акрил может переливаться в лексику, а лексика в танец, а танец в разгон облаков. Экспериментальная проза, эссе, искусствоведческий трэш мы будем печатать любой литературный жанр, которым автор комментирует свой визуальный мир. Любой эксперимент, которым интересно ломать голову. Художники пишут, проект очень легкий и похож на пробник парфюма. Он для того, чтобы почувствовать, твой ли это аромат, твой ли автор. Галерея современного искусства Ленин. Художники пишут, про меня это слишком громко сказано, но ну, надо было как-то открыть проект кем-то из представителей галереи. Юра, Нет, не ну дизайнер ну, всего всего печатного ряда, вот Наташа. Да, и тут из, из рассказа, который подкрепляет как бы эту атмосферу галереи, тут рассказ, который про, э, как это, про, про жителей галереи, как это или про друзей галереи. А все остальное это какая-то моя там предыдущая проза. Ну, у меня в принципе больше нечего сказать по этому поводу. Здесь представлены два художника из Харькова, Алексей Сюнин который выставлялся у нас лет пять назад живет на ну, у него дом с выходом на крышу в центре Харькова старый дом ему больше ста лет и там такая мансарда и ну уже как карлсон и коммуналка на одну конфорку ставлю воду для супа на другую камень и комнату согрею и семью накормлю вот он такие вещи пишет, и у ну, него нескольких альбомов поэзии. Он рекомендовал еще одного друга, который будет летом у нас, наверное, выставляться, Шапошника. У него серия мини-рассказов «Зарисовок клоунада». И там было, вот, два образа, мужской и женский, ну, два клоуна и вот их, их события. Мой старинный приятель Сергей Метельский. Uh, уже он ну, выставлялся в пять uh, лет назад у нас. Это такой человек из глубинки, и случайно мы с ним познакомились, он был в Запорожье, uh, поездом зашел и вывалил мне папку uh, акварелий. И, ну, и сказал, хотите я вам еще привез? И привез коробку, и потом выставку. А потом такую же коробку стихов. И uh, выставка называлась uh, что-то из-под я уже не, не помню, вот, но э, я собрал его книгу, но спонсор на печать не нашел полную книгу э, белых таких э, э, стихов, ну, сложных для восприятия, будем так говорить. Кто же может брать участь в проекте «Художники пишут»? Для того, чтобы участвовать в этом проекте, нужно быть художником. Это раз. Дружить с галереей Ленина – это два. Третье, прислать нам информацию о том, что ну, текст, какой-то визуальный ряд, художники, оформление самих буклетов идет на основе самих же работ художника. Насколько долгое життя прогнозуют арт-энтузиасты своему проекту? Пока у нас есть ресурс и желание, всегда интересно заниматься чем-то новым, освоить. Когда я думаю, что таких художников, пишущих в Украине, ну, человек 30-40, не больше. Если вообще всех художников Украины, в районе 10 тысяч человек, которые живут с этого, ну, это небольшое количество. Вот тысячу я знаю, а ну, ну, один человек. То есть в Украине ограниченное количество э, писателей, ограниченное количество художников и ограниченное ну, ну, всех творческих людей. Поэтому ресурс не такой большой. Поэтому вот эти книжки пока не закончатся авторы. Вот, вот, будет спрос, будем печатать. Это книжка, как папа стал маленьким. Ее написал норвежский писатель Свен Войе. Интересная книжка о том, как забывчивый папа не мог выполнять дела по дому, и мама на него на ругалась. Из-за этого он стал уменьшаться от страха уменьшаться. И, наконец, превратился в маленькую куколку и мог вмещаться в игрушечный кукольный домик. Это бывает э, обычное семейное отношение. Маме просто не понравилось, что папа постоянно все забывает. И в доме все не так. Маленький папа мог делать все. Он мог чинить машину, а его дочка Лене помогала ему делать все домашние дела. Теперь папа починил машину, и они смогли поехать в свое путешествие на каникулы. И мама начала хвалить папу, и он снова стал большим. Теперь семья, как прежде, живет хорошо. Они поехали в Италию отдыхать, и теперь папа ничего не забывает и все помнит. В этой книжке очень необычные иллюстрации. Рисунки смешные и мультяшные, и нарисованы как будто карандашом. Так прям кажется, что взяли и нарисовали, или раскрасили. Смешно очень. Надо помогать родителям. Она нас учит. Ну и вообще мне нравятся такие фантастические книжки. Валентин Терлецький, відомий запорізький музикант, журналіст і письменник, презентував свій третій роман і черговий новий подвійний альбом Рок гурту Декаданс. Шанувальники творчості Терлецького були задоволені. Третій роман письменника називається Хмарочос і поєднує собі риси утопії і антиутопії. Як вдалося автору об'єднати несумисне, намагався довідатися Артур Туркін. Ми з друга давно не відались, покрилась спилею за стихання читрач. І на відарах зі струни порвались. Срім наших піців давно не слихач. Концерт презентація сразу два в одном. Валентин Терлецкий держит в руках свой третий роман «Хмарочос». Говорит, прочили чуть ли не первое место в литературном конкурсе «Коронация слова». В итоге произведение запорожского автора стало номинантом в категории «Выбор издателей». Сейчас роман увидел свет на бумаге. Тираж – 2000 экземпляров. Это одновременно утопия и антиутопия, политический триллер и гротеск. Действие происходит в выдуманной стране и с выдуманными персонажами, за которыми легко угадываются украинские реалии, и типажи говорит когда писал и не знал что многие слова окажутся пророческими во время презентации в одном из украинских городов местные писатели в знак протеста рвали роман на клочки Книга написана мной еще три года назад, но как бы некоторые сейчас люди находят отголоски это того, что произошло, написано в книге, того, что сейчас происходит в стране. Параллели проводятся сами собой, я не виноват я писал, когда была совсем другая ситуация. Мне вообще приснился этот роман. Во сне я увидел весь сюжет, я утром встал, я знал, о чем будет книга, персонажи. Мне оставалось в технический момент записать ее только. Записать, и я даже свой личный рекорд поставил. Если первый свой роман «Рок-н-ролл стакан кахания» я писал 4 года, то эту книгу я записал за 4 месяца. По сюжету Хмарачоса под запрет попадает всякое проявление вольнодумства в творчестве. Люди искусства захватывают небоскреб в центре города и выдвигают свои требования. Примерно то же самое пытается сделать Валентин в своем творчестве. Только ультиматум внутренней свободы он выдвигает самому себе. Дело за малым – принять или отвергнуть его. Порой для такого решения и одной жизни мало, пусть даже и в рок-н-ролле. На цьому наш ефірний час вичерпаний. Залишається побажати вам реалізувати себе в повсякденній творчості. А натхнення знайдеться як в реальному житті, так і в літературному. Дивіться програму Нова літера щосуботи на телеканалі АLEX об 11.45 та щосереди о 8.45 та 18.00 годині. Повний архів програми шукайте на сайті телеканалу АLEX. Читаємо!